Привет! Легендарные Иерусалимские стены. А вы знали, что по ним можно гулять? Сегодня мы совершим прогулку по этим стенам. Узнаем 3 версии постройки этих стен и увидим Иерусалим таким, каким вы его никогда не видели. Итак, мы идем к Киавским воротам, к цитадели Давида, откуда мы поднимемся на крепостную стену. Здесь, в этом месте, мы покупаем билеты, чтобы подняться на крепостную стену. Чтобы иметь полное представление об Иерусалимской стене, логично начать осмотр с цитадели Давида. Об этой удивительной части стены я рассказала в предыдущем видео. Ссылку оставлю в описании к этому видео. Посмотрите, как это удивительно. Мы идем по стенам Иерусалима. И вопрос в том, зачем библейскому Иерусалиму нужна такая большая стена? Ведь 1500 лет Иерусалим был без защитной стены. Понятно, что стены служат для защиты города, а Иерусалим был 23 раза осажден и 2 раза разрушен до основания. Поэтому наличие стены было важно для обороны города. Но Иерусалимская стена, разрушенная римлянами, долгое время не была восстановлена. Действительно, кто захочет иметь дело с могущественным Римом? Но влияние Рима постепенно снизошло на нет. Интересный факт, что после падения королевства крестоносцев в 1291 году и захвата Святой Земли мусульманами, отсюда бежали все христиане, кроме армян. Им удалось договориться с мусульманами, чтобы им позволили остаться в Иерусалиме. Разумеется, не просто так, а взамен на уплату налога для неверных. И это позволило армянам сохранить свое присутствие и имущество в Иерусалиме. Армянский квартал самый малонаселенный. Смотрите сами. В мусульманском квартале проживают около 20 тысяч человек, в еврейском около 12 тысяч, в христианском порядка 6 тысяч человек, а в армянском всего 200 человек. И это самый закрытый квартал. Он окружен стенами, и на ночь вход в квартал закрывается. Принято считать, что армяне – первая нация, принявшая христианство. И первые армяне прибыли в Иерусалим почти 2000 лет назад, в первом веке нашей эры. Интересный факт, что после падения королевства крестоносцев в 1291 году и захвата Святой Земли мусульманами, отсюда бежали все христиане, кроме армян.
Друзья, мы находимся сейчас в очень важном месте. Это место – наиболее вероятное место, где произошел суд над Иисусом. Посмотрите вниз. Вы видите остатки ворот и ступеньки, высеченные в каменной породе. Это остатки крепостной стены и ворот иродианского периода, до разрушения Иерусалимской стены римлянами. Эти ворота вели во дворцовый комплекс Ирода Великого. Иосиф Флавий описывал 3 оборонительные башни, построенные Иродом. Он пишет, что рядом с этими башнями, к югу от них, находился царский дворец, ошеломляющей красоты. Фундамент дворца Ирода был найден при раскопках. Иосиф Флавий писал, что дворец Ирода был обнесен стеной высотой около 30 локтей. Рядом с дворцом располагались казармы, в которых размещались солдаты. В Библии говорится, что солдаты увели Иисуса во дворец римского прокуратора. То есть в 33 году нашей эры над Иисусом состоялся суд во дворце Ирода, который после его смерти стал дворцом римского прокуратора, которым в то время был Понтий Пилат. Были только одни ворота, соединяющие дворец Ирода с внешней частью города, как путь отступления Ирода в случае восстания горожан. Посмотрите еще раз вниз. Вот этот каменный выступ археологи идентифицируют как судейское место. Именно отсюда Понтий Пилат говорил с народом. Через эти ворота Иисус вошел во дворцовый комплекс. Здесь Понтий Пилат приказал солдатам бичевать Иисуса. И именно в этом месте это произошло. Это подтверждает археология и исторические свидетельства Иосифа Флавия. А сейчас здесь парковка. И это меня удручает. Протяженность стены вокруг старого города составляет чуть больше 4 километров, а высота стен от 10 до 25 метров. Обратите внимание, что стена достаточно узкая. В древние времена защитные стены строились шириной несколько метров, чтобы их было трудно пробить таранами. Эти стены строил Сулейман Великолепный в 1536 году для защиты города от бедуинов-кочевников, у которых не было ни стенобитных орудий, ни пушек. В крепостной стене 34 выступа. Это крепостные башни. Из башен просматриваются все подступы к крепостной стене. Существует 3 версии постройки Иерусалимских стен. Самая мистическая версия – мужская. Сулейман Великолепный мучился во сне. Каждую ночь ему виделись кошмары, как его раздирают львы на сотни маленьких сулейманчиков. Он обратился к толкователям снов, что же это такое. И они сказали: что же ты хочешь? Иерусалим – 3-й по значимости для ислама город, и он стоит без стен. Нет стен – нет паломников, нет паломников – нет доходов в казну. Поэтому, пока не построишь стену, не выспишься. И Сулейман Великолепный за каких-то 3,5 года строит эту стену. Вторая версия женская. У Сулеймана Великолепного была любимая жена, которую мы называем Роксолана или Хюрем-Султан. А вообще-то ее звали Анастасия Веснянская. Она была продана в рабство и, будучи христианкой, приняла ислам и сделала просто головокружительную карьеру при дворе султана Сулеймана. Есть версия, что Роксолана была в Иерусалиме. И как христианка, хоть и принявшая ислам, почитала Иерусалим и его святыни. Она попросила мужа построить Иерусалиму стены, чтобы паломники чувствовали себя в безопасности, что он и сделал.
Ну и последняя версия – внешнеполитическая. Сулейман опасался возобновления крестовых походов на Иерусалим, поэтому и принял решение укрепить город крепостной стеной. За крепостной стеной храм Дормицион, храм Успения на Сионе. А упокоилась там мать Иисуса Христа, Дева Мария. Прекрасное подтверждение тому, что старый город Иерусалима живет своей жизнью. Дома, магазины и даже футбольное поле. Мы над Сионскими воротами, и здесь мы спустимся вниз. Мы заканчиваем нашу экскурсию здесь, у Сионских ворот. Надеюсь, вам понравилось. До новых встреч. Впереди у нас еще много интересного. Посмотрите, кстати, вся стена испещрена отметинами от оружейных выстрелов.